Чего? Это как вообще? Девочки, я в шоке. Я купила стайлер с Валберса. Он стоит в 10 раз меньше, чем Dyson. И он крутит точно так же, как Dyson. Ну давайте вот еще раз. У меня слов нет. Ну нафиг вам этот Dyson, зачем переплачивать? Я, короче, артикул оставляю в описании, продублирую. Просто находка.